Обратите внимание на этот жест. Ваша прелестная соседка покусывает нижнюю губку. И это не совсем то, о чем вы подумали. С вами словарь жестов «Как читать мысли без слов. Беспокойный человек». Описанный жест свидетельствует о явном чувстве дискомфорта. Она завалена работой или слишком утомлена. Когда женщина покусывает нижнюю губу, она, как правило, выражает подобным образом свои дурные предчувствия или опасения. Когда она воспроизводит этот жест в ситуации обольщения, он может означать чувство любовного возбуждения или душевное потрясение, имеющее чрезвычайно высокий уровень по шкале Рихтера. Подпишитесь на канал, чтобы иметь доступ ко всем жестам, которые помогут вам понять человека, а не его слова. Всех благ, дорогой зритель! Узнаем о человеке все.